Друзья, всем привет! Продаю свою механическую клавиатуру от американской компании Corsair K70 Lux с красной подсветкой на переключателях Cherry MX Red. Данная клавиатура достаточно тяжелая такая, имеет металлическую верхнюю часть. Также есть специальная панель для поддержки ваших кистей во время игры, чтобы они не уставали. Есть режим выключить-включить подсветку, ярче, тише. Также есть кнопка блокировки клавиш Windows, чтобы у нас игра не сворачивалась. Далее панель отключить звук, громкость, соответственно, перемотать трек, стоп, плей. Продаю, потому что она мне не подошла, данная клавиатура. Я левша, и видите, у меня все, если глядеть на кейкапы, они у меня переставлены на правую руку. То есть, когда я играю в КС, я управляю стрелками, а вся у меня раскладка оружия на калькуляторе и вот на верхних кнопках. Идем дальше по клавиатуре. Она имеет такой толстый кабель, заканчивающийся двумя USB проводами. Также у нас здесь есть USB 1. Сейчас фокусировка наладится. Также можете переключать частоту при помощи тумблера, который рядом находится. Далее сейчас перевернем клавиатуру. Вот так она выглядит с нижней части. К сожалению, у меня сломалась одна ножка, вот она. Одна есть, но она, в принципе, роль не играет. Это нижняя часть клавиатуры, а верхние ножки, вот они все исправны, все в порядке. Вот, собственно, вот так все выглядит. Также при помощи приложения IQ, вот оно у меня, вы можете менять режимы подсветки. Так, это панель мониторинга. Вот, собственно, у меня такая подсветочка. Далее, опять же, можете сделать ее поярче, потускнее. Собственно, все.